Привет, ребята, вам сейчас покажу, как установить мод «Сумеречный лес», ну, как там в Майнкрафте. T-Launcher, версия его 2.43. Заходим на вот сюда вот, в эту рамочку. Сейчас. Так. Вот все. Вот это мод паки, моды, ресурс паки и карты. Вот, моды заходим. Вот. Вот сюда вот вбивайте вот это вот. Вот это вот вбивайте. Смотрите. Сейчас я вижу это. Сейчас вот здесь раскладка. Вот маленькие буквы. Вот он. Вот так вбиваете вот этот. Вы нажимаете скачивать, вот вы скачиваете. Чтобы его скачать, вы вот заходите еще вот сюда, вот создаете там все, вот смотрите, вот так вот заходите. Тут все вы должны создать, введите имя, свою вот версию, игра версию на 1.12.2. Вот. Так, вот. И потом у вас будет скачиваться вот мод. Смотрите, я сейчас один мод оставлю и все эти моды уберу. Блин, этот не уберу я. Так, и вот этот уберу. Вот эти два оставим. Заходим, войти. Все, мы сейчас убрали, все, у нас называется запуск. Мы заходим. Сейчас зайдет у нас. Что-то у нас долго заходит, если поставлю на стоп и уже все зайдет. А хотя уже не надо. Все. Вот так. У нас вот заходит Майнкрафт. Версия 1.12. Вот. Там можно и убрать разные версии. Вот. Когда вы вот скачаете, у вас должно быть точно так же быть. Вот, вот, сейчас это пройдет уже. Что-то оно медленное. Вот так. И вот так. И вот так. Так. Все, вот сейчас. Здесь вот. Вот, оп, оп, оп. Все, у нас за что мы так? Вы здесь сразу заходите на старт видео, на русский язык. Вот моды. Вот у нас моды. Все. Готово нажимаем. Одиночная игра. Давайте я создам мир. Создать мир. Давайте это творческий мир. Вот так будет называться. Ну, так. Ну, создаем мир. Вот, я захожу создать мир. Знаете, ребят, это вот у вас должен быть T-Launcher. T-Launcher. Версия 1. Ну, то есть 2. Еще у нас заходит у вас, если мод у вас будет очень долго заходить. Генерация ландшафт. Загрузка мира. Очень долго у вас будет заходить. Ну, давайте подождем. Если что, вы не хотите ждать, вы можете просто перемотать. Вот все. Так, вот все. Мы появились здесь. Блин, а лаги да сильные. Сейчас лаги пройдут. Я не знаю, почему лаги. А сейчас я выйду, перезайду, может. Так, там сумеречный лес очень сильный мод. Конечно. И заходим туда же. Он очень могучий мод. У меня, вот смотрите, я в нем играю, у меня почему-то не лагало. Это в первый раз лагает. Ребят, сейчас я просто зайду в один из моих серверов, и там у меня уже есть сумеречный лес. Одиночная игра.
Где мой сумеречный лес? Здесь ищем его, по-моему, вот здесь. Да. У меня почему-то сумеречный лес начал лагать очень. Сейчас вот прям. Не знаю почему. Вот, все, вот сумеречный лес мой. Блин, тут много. Вот, ребят, вот он, блин, меня он сильно лагает. Вот, ребят, это мод, вот, нажимаете сюда. Вот этот мод от сумеречного леса. Мне потому что он сколько модов включено. Ну, что лагает? Вот он. Этот мод, сумеречный лес. Вот тут все есть вот. Если что, ребята, это не обман. Вон также, вот, смотрите, все, мы поняли, что здесь есть моды. Давайте выйдем. Сейчас обратно. Я сейчас вам покажу, где опять скачивать. Какую версию надо скачивать. Вот, давайте из игры пишем. 2.43. Смотрите, вот сюда. Вот, вы зашли, вот мне, вот скачано. Вот пишите свое имя и заходите вот сюда. Создаете, ну, вот тут вот, я не знаю, что тут. И пишите, вот здесь вот, в моды заходите, пишите. Вот это вот списываете. И нажимаете скачать. Потом у вас будут написано, вот вы создадите. Вот. У вас будет скачано. Или посоветую не сразу создавать, а сначала скачать этот мод, он вам сам посоветует. Вот. Сумеречный лес я отключу, потому что мне нравится. Я вам покажу. Вот. Смотрите. Вот так убираем. Вот тут можно скачивать разные моды. Вот Optifine мод. Вот. Backpacks. Вот, это на рюкзаке, где много рюкзаков, так. Вот. Показывает жизнь. Вот бэкпакс еще один. Вот он. Не знаю, что сит. Вот на, ну, сундуки можно делать. Вот на мебель. Вот и на всякие, на машины, на вертолеты здесь есть, на самолеты. Вот, на такие текстурки, на локи-блоки. Портал. Вот, смотрите, вот. CSGO. Ну вот, можно еще в модпаках. Вот смотрите, устанавливать на вот этом. Но советую вас не в модпаке установить, а в модах самих. Это мы советуем. Ну вы поняли теперь как устанавливать. Вот он, вы если что не умеете писать по-английски, здесь его уже найдете, то голова лечит. Ну все, ребята, вам показал, как делать. Если что, пользуйтесь. Кто не знал. Ну тут моды, видите, какие все. Ну, конечно, скачивать, я скачиваю свои любимые моды. Вот меню, вот это вот. Вот, скачивали еще этот мод. Он позволяет вам делать, смотрите, там, а можно делать арбалеты. Посмотрите, вот. Делать всякие топоры, кирки. Вот видите, можно сложить сразу кирка и меч в одном инструменте. Вот. Ну все. Видео подходит к концу. Вот идем. Бакс. Вот опять. Ну, квадроциклы всякие. Так, ну все, пользуйтесь, скачивайте, кто не знает. Вот, мы с братом играем вместе уже здесь. Вот, ребята. Мы вместе с ним играем. Если что, мы в следующей серии будем с ним играть по сети выживания. Я не буду в сумеречном лесу с ним играть, но я буду с ним вот с этими модами. Так, вот этот Рон Карс отключим, и все. Вот мы будем играть с этими модами. Вот это включим. Ага, нет, это логочем. Вот все. Я вот с этими модами буду с ним играть. Ну, видео подходит к концу. Всем спасибо, всем пока, что смотрели меня. Так, если что, ребят, пиши, если что, мы, смотрите, если что, мы можем поиграть на одних серверах. Ну, всем спасибо, всем пока. С вами был, как сказать, Егор. Вот это мой ник. Всем спасибо, всем пока. До свидания. Вот сейчас, ребят, 10 минут будет ровно, и все. До новых встреч, ребят. Кстати, если что, вы поняли как? Ну, вы уже поняли, я думаю, вы не глупые. Вот много модов. Всем спасибо, ставьте лайк, подписывайтесь, я вам помог.